Итак, дорогие друзья, мы находимся в моей мастерской. Появился новый заказ по камину. Нужно сделать полку для камина. Вот, в принципе, наброски, какие я сделал. В итоге вот эта вот часть будет у нас закрыта, а вот эта часть будет резаться. Сложность в том, что тут где-то 5 сантиметров толщиной доска, тоже где-то пятерка. Посмотрим, что из этого выйдет. Вот, орнаменты, в принципе, подобрал я. Завитушка верхняя, 2 штуки. Вот этот орнамент будет вот на столешнице, вот здесь вот. Завитушка вверху. Позже пойдет дополнительный орнамент и, как сказать, как типа копыта. Вот так вот. Начнем наносить рисунок, посмотрим, что будет дальше.